думаю, что в конце надо объявить, что, извините, над вами пошутили. Вот, вот, вот такая рамка главная. Что в конце всякого розыгрыша нужно предупредить, что пошутили. Э, у меня был случай, когда ко мне в гости приехал англичанин с женой. И, значит, мы там на корабле возле рояля сели. И, ну, огромный пароход, он подошел, ничего не понимает. Я так рассказываю, я так вот очень просто одет. Я говорю, да вы знаете, у нас тут на Украине вообще все фотографы на кораблях живут, у меня, говорю, самый маленький. И так совершенно серьезно, на ровной ноте, и его жена понимает, что что-то вот не то, а он совершенно серьезно слушает, и кивает, и в голове у него складывается, как это слушать, он не понимает вообще этой кучи. И в конце концов ну, пришлось сказать, что парень, все это типа шутка. Ну, как-то так потому что человек на вот как-то у него истерика начала. это если у них фотографы на кораблях живут и это самый маленький то что думать про остальных такой низкого духа в сознании англичанин это видно в глазах истерика ее надо остановить в конце эту истерику вот я ее остановил сказал шучу ребята как-то легко легче стало народу